То ли грунтовые, да, то ли неизвестно. Говорят, что это до Где тут? А? Грунтовые не до июля, а тут постоянно стоят. Не-не-не, оно чуть уйдет. Именно из-за чего? Значит, здесь мы думаем делать врезку воды. Я не дошел это. А с той стороны у нас еще это, теплотрасса, это включение КМРТ. А расскажите еще раз, что это тут за яма за Нет. Вот это, это что-то. вода. осталась яма, значит, здесь стоит. проекте предусмотрены, А это здание вот насколько оно уже готово? Оно лучше всех, да? да. Ну давайте пройдем, понимаете, сказать 20%, 10%, 30%. Тут оба тими

Минка, машечка. Ребят, хорошо аккуратно. Uh -huh. Это вот это я говорю, что здесь можно проводиться, поэтому что... А тут засыпать будете, да? А засыпать будете, да. Как надо решать, как будем делать? Вот, можно сфотографировать аккуратно. Вот это. И, да значит, это, да? и здесь это, да, и здесь это о чем. Ну, вам, том, что, значит, здесь именно за чего еще проблема одна была. Здесь э, литой этот. Да. А? Монолит. Да. Монолит сделан. То есть не непонятно. Так, так нельзя разбирать. Это лучше нет. опуститься. Лучше опустить пол. Смотри. Вот тут воды Значит, Высота мы его азим... вот, а э, в 2008 году. А у тебя сырое это здесь, да? Ну вот, да, видите, да, Вот это вот здесь должен да, быть вход в воды, в здание. Ага. И оно ну, там, короче, за двумя Ну, то есть, думаю, подсыпать, засыпать, тут, минус, что ли. А здание 72-го, да? Да. Так, ну пойдем, пойдем. Здание капитальное. Геннадий Владимирович, ну, вы же объясните тогда, в принципе, что ну, как бы, ваши работы зависят от того, когда идут грунтовые воды, потому что это специфика старого города. Грунтовые воды тут не отходят, их только откачивают. Нет, я 15 нет, лет занимаюсь сантехникой, я знаю Они там... откачивают, они нет. падают. Конечно, откачиваешь и в это время работаешь. А ну как да. вы хотели? Нет, Качаешь и работаешь. Нет, нет, подождите. Я Или в АЗК, подождите, там, в резиновых. Нет, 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 я, подождите, я разобью, что я с Каналом разговаривал, с КМТС, в июне месяце уменьшается уровень, он не уходит. Тут же получается как? Вот это, что мы сейчас видим, это уже уровень метр ушел. А было свыше. Ну, я снимал это было месяц назад. Поэтому мы тут вроде То есть ждем и, конечно, будем с области делать, чтобы мы, то, то, чтобы мы, то, будем делать Это не наше. Это отрезки старые Вот это вот еще то, чтобы было до объема. То есть это полы вот эти, которые. Это обрезки стали системы. Ничего, ничего, его оно же записано. Слышь. То есть я снимаю эту камеру, а я вы, вы это говорите, ничего страшного. Вынимайте, вынимайте. Вот меня стяжечка интересует по тому а дому. дому, это интересует меня, конечно. А сколько денег стяжечка туда обойдется? Куда-туда? Ну, а -а -а. на Рыбинскую. Опять снимаете? Не-не, я в сторону. Да, снимай, Сколько стяжечка? Вы, если что... В смысле, сколько стяжечка? Там стяжечки не будет. Не вы будет? Мы общались со своим техническим экспертом. не будет здание? Там не предусмотрено. Проект там после... Я знаю, но вы же говорите, что, что из-за этих не трещин не э, так оттягнут... они другим образом ремонтируют, а не стяжечкой. Вы же проконсультируетесь у Леонида Александровича. А зачем? Я, я и сам занимался. вижу. Я и сам вижу, что дом целый, ничего там стягивать не а. надо. Ну, так спросите. Да, заключения. я знаю. А а зачем нам... Надо... Он... Да, он да я знаю. Вот это... Нам да. вот это уже... Да, это уже я согласен. Специалисты сказали, что стяжечки там не будет. А, ну, все. Ну, то, ну, то, то, есть, то... То, есть, то есть денег не будет. Так, я же Может быть там полмиллиона вложили в стяжку, понимаете, если дом на самом деле там... Нет, нет, там нет стяжки. А, ну, все. Ну вы понимаете, да, что за стяжка, стяжка. Да? Я понял, понял. Стяж... Вы стяж... имеете стяж... в виду полностью... чего? А? Да. Нет, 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 стяж... нет, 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 нет. Не будет этого. Это и делал эти технические задания. Решил, что это необходимо. Ну да. Можно сказать, что и он был заинтересован в другом, а то, что он отстаивает, да, ну я согласен. Ну, это я вам просто говорю свою точку зрения. Для байдуже кроматорчата. Да, да. Не, я говорю. Это о, однокомнатная нет. квартира будет получать. Да. Вот это есть это, даже двухкомнатные предусмотрены, по-моему, на основании. Это, это однокомнатная. Ну, это, давай, есть, есть и приходится.

так, ну вот, а сколько примерно квадратов в этой комнате? 15-16 будет, да? Значит, ну, я скажу так. Ну, примерно. Вы, а, в, где -то, где -то, 5, да, где -то 5. 2, 5. 5. Мы же потихоньку, то есть чем выше, тем больше двух захватит. Вот, <порожда> это, да. а? Вер, Вер, так, я это, <порожда> ну, ну, для для я видела эти малосемейки, <порожда> тут довольно <порожда> все в приличных размерах. Да, да, еще не в каждом скворечнике, Да, да, Крущевки, да. да, да. такие, квартиры. не человек такой, Но если человек такой, Так, ребята, Как работает? Хорошо. Зарплату платят? Да? Не бежать? Тайна. Договорились, а то получил? Зарплату да? платят? Все хорошо. Да? Да. <свят> -а -а -а. Вы со Если уже совет попросил. Конечно, не, совет. <свят> Нет, вы просто говорите, что 25 лет. Но если бы вы 25 лет, вы знали бы, что там гипсовые потолки, понимаете, дранка. То есть это все известно, это было есть было. известно было бы. Нет? Конечно. А мне известно было. А почему вы сразу не заложили? Откройте, что добавьте, заложили? Ну, перекрытие заливать. Потому что проектная документация сделана уже. Мы на протяжении наших работ уже делали корректировку. Понимаете, как сложно Потому делать корректировку? Вы уже сказать. занимались проектными работами? Ну, конечно. Я строитель. Замазываю. Ну, со строителем. Я понимаю. У нас, у, нас, линия, у нас каждый человек уже строитель. Если вы говорите так, вы что? говорите, что? я строитель. Это мы я да, дипломированный, я два красных диплома по строительству. С этими красными дипломами. Да? Не знаю. Сиди, Михалыч. А, не не Ага, заложится здесь. Что он такое? Типа колясочная. Там ничего, с А, это двери такие входные. Да? Ну, а тут уже выравнивалка, да, не раствором. Комната жилая. Значит, туалет. планировали именно за чего, за, скажем, разводили, задают вопрос, что прижат и специалисты, которым тоже да. необходимо. Да. это, то все вот эти вопросы. Меньше. Да, поэтому разговор о чем, что мы будем распределение это отдельный да. разговор, но стараться так. Может быть, люди будут или не один десяток лет жить, кто вы что что это так. Ну, а не заключено, что если, допустим, человек, ну, как бы, один мужик, значит, что он будет здесь жить один. То есть вы ну, штукатурите, не шпаклюете, а именно гипсом, да, выравниваете? Не сбиваете? Как предусмотрено по проекту? Не, я ж ничего, так они ответить. и делают. Но вы же руководитель проекта? Я, я, я руководитель проекта, вникать. я ж не технический эксперт. Должны вы поймите разницу. У меня проект предусматривает три направления. Я же не технический эксперт. У нас должен был технический эксперт который должен отвечать как раз именно за это направление. Понимаете? Я сбежал, да? Почему, Да, что тут трешку не нет не Или где-то а там не в не предусмотрены. Вот. А. А. а скажите, это ж новая кладка, да? Вот это кирпич, это новая Да, это, это свежий Здесь же была... где я я виду, до кладка, было, до этого его не было. новая, да? ага. Кирпич был уже. Это как вот а перепланировка, да? Да, это перепланировка, потому что там вообще жидкие выявится узлы. что-то сделано? Расскажите, переплылку. что это, это? имеется в виду? Положен отдельный санузел, да? То есть он уже, как бы, будет ориентирован на эту квартиру, да? Будет живая комната, санузел, кухня и прихожая. Это стандартный металл. Есть еще по, по этажам, как бы, отдельная комната, которая, то есть квартира, которая, да, да. рассчитана да, да. на две жилые комнаты. Да, да, вот эта да, часть. Не там Стандартная, кинотеатр. да? То есть я могу строить пятиэтажные дома, а мне никто что не просил. А до этого свой человек был А о а чем вы вообще говорите? Что вы, значит не, просили свой не свой Мы человек? Мы искали технического эксперта. Так, так а ковыряйте, нам как, как раз такое надо, чтобы ковырял. вы предлагаете мне работу? У нас нет технического эксперта. У нас проблема была его найти. Сколько зарплат? Ну, сколько по бюджету? Да, потому что, чтобы выйти в туалет, нужно выйти на 750 евро. минус. А 75% от 750 евро. А теперь? А теперь, получается, я уже второй раз не буду повторять, да? Можно подумать. Да, можно подумать. Созвонимся. Нет, я могу вам дипломы сейчас отправить на машину. Я специально взял. Ну, думал, Мы начнут классно. рассказывать, что я неправильно хожу, где-то не на то наступаю. Да. <laughs> да. Да. Просто ваши вопросы вот, по поводу. На тот момент, когда начинался проект, чтобы вы понимали, те эксперты, которые там были, да, вот еще при воробьевой. Они то вроде бы были, но его же никто не делал. И вот, понимаете, вот никто не говорил вообще, никто, Что, никто я все навыкнул, молчали. Ну, у меня не было Ник... сил тогда среди общественности. Общественности еще не было. Ну кто-то снимал, вот это там размариться на кто-то снимал, было вот это вот первое их типа презентация. Идет. Значит, э, скажем, Владимир Николаевич, к Юлю я говорю, вот, спрашивают, к Юлю тоже закончится работа. Я разговор я, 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 и Значит, Даже при том условии, что э, два тайма в футболе по 45 минут, матч не идет 90 минут, а матч идет, допустим, 9, больше 100, больше, 100, больше, 100. больше. 100. Да. Поэтому... Э -э не, <соц> ну вы не сравниваете, 100. вы понимаете, вы должны были к 17 апреля уже как бы подождите, по... Понимаете, подождите, понимаете, тут подождите, это... А, подождите, а тут еще два трижды матча таких же, потому что тут еще... Подождите. Я... Подождите. Я разовую дочь. Ну а что вы Подождите. Отопление, ну, сантехника. Подождите. Я разовую дочку. Отделка, я... шпаклевка. Ну можно чуть-чуть. Значит, я разовую дочь. Значит скажем так, Наталья Викторовна озвучила, я подтверждаю. Значит, э, два года, то есть, по сути дела, 14-15, ну, начало 16-го, и шло переталкивание. То есть смысл в том, что, э, скажем так, кто будет уже КХ делать или как идти с приходом власти. Я да же никакого шо. никто не делал вообще. Да, то есть, ну, он потом он регистрировался. Потом, да, потом потому что, говорю, что город чем... столкнулся с тем, что вы понимаете, город, у нас же не Киев. Это первый вообще международный, да, э, да, да, международный технический град, международной технической допомоги, который в городе э, ну, начал реализовываться. Нет экспертов, которые вообще э, ознакомлены с европейскими требованиями к, ре, ну, к, ре, к реализации, реализации проекта. Да. Э, э, да. грант мы взяли, но оказалось, что реализовать его правильно, так как его очень просто нужно брать деньги тратить. То есть их надо тратить в соответствии с требованиями Евросоюза. Для этого должны быть люди, которые разбираются, как это делать. Поэтому долго он висел, неправильно его зарегистрировали первоначально, ни мозг, ни водоканал, не включили в состав реципиентов, они не могли осуществлять никакие, то есть на них нельзя было перекидывать деньги, потому что они не были в числе реципиентов. Понимаете? Распорядок. Деньги висели на счете, то есть ими нельзя было пользоваться. Выконком сам не может быть заказчиком, у него это по э, закону про мецемособовредувание не оговорено. И они просто, вот, понимаете, ну, он был в стадии невозможности его реализовывать. И никто эти проблемы вовремя не вышел. Это уже когда да, поменялось руководство города, когда обнаружили, что этот проект есть, потому что он был в ЖКХ. Э, и только уже после этого началась работа. Ну, то есть апрель прошлого. И вот с того момента, когда я вижу, ну, опять наши законы, допустим, в том плане, что два месяца надо ждать, э, чтобы ДГТ было... Ну, но я сделать. расписала по сути что дела, это? я не знаю. И я сути... по каждому месяцу да. расписала, каждый месяц что делать. Мы же даже дня не стояли, понимаете? Поэтому хочется, как бы, чем быстрее, тем лучше. Но... Да. Дня не стоят. Есть раздельные, А, это на первом этаже там будут комнаты для... Может быть, комната для инвалидов была, где разделение? Нет, двухкомнатная раздельная, а одиночка совместная. Нет, я двухкомнатная. Раздельный, то ли там просто. Там, где я показал, что две комнаты, да. там раздельно. Да, да. А там, там где, там, где называют, одна комната, там раздельно. Потому что дальше. мы еще не знаем, либо у нас там ну, будут две семьи, трубы, понимаете, как, да, как да, пользоваться, да, как, да. как, да, ну, да, как, да, как да, кому-то данная квартира. Либо там будет одна большая семья. Мы еще не знаем, какие люди действительно в право на это проживали. Так, всего тут 33 квартиры, да, по-моему? Тут 32. Наши трехковые, а это трехковые. Позже же я Давайте уже закрепим. Так а что дальше? Куда? Все? Едем. Водоканал будет? Водоканал не будет. Не будет? Нет. А куда туда? Ну, по на закрепляем... А, а. Не надо, выставить. Ну, я понял. То есть вы имеете вы душу свой уже в... В Т -т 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 да, в не свой, а своих детей. Тем более. я еще скажу на чердак. Хотя мы говорили. чтобы снег резко не слетал. Батюшки такие. Ух ты, Ленька. Бабушки двое Или двойник. -то толщина, вот. Это какая Сколько Там где свет виднее. Высота где-то. Три Где-то три Тут уже отливчики. какой конек. Стоят отлива. Так. Да, да, два. Ну, три. чуть-чуть осталось. Ой, как неплохо. Тогда я посмотрю, сюда, такая мне.